И всем привет, дорогие друзья, с вами Дизи, и сегодня мы построим вот такой вот механизм, только мы будем строить не в темноте, а при свете дня. Давайте приступим. Ставим мы два блока вверх вот так вот, и на четвертом блоке ставим опять же два блока вверх. Это все вот так вот ломаем. Вот сюда ставим опять же любой блок, который вы хотите. Так, дальше мы ставим на зарек. Дальше вот таким вот образом мы ставим поршни липкие. Заметьте, липкие. Делаем такую арочку. Ставим сюда один блок. Переходим, ставим диспенсеры. В диспенсеры у нас пойдут зажигалки. А что у нас еще может пойти? У нас диспенсеры. Так, пошли у нас зажигалочки. Ставим вот сюда вот так вот редстоун на шифте. Потихонечку. Ставим вот сюда вот факел такой красный, который вот похож на говно. Да, на красный. И у нас срабатывают вот такие поршни, которые мы поставили. Да ладно. Угу. Серьезно, что ли, Дизи? Да. Так, и сейчас я вам покажу, как можно вот так оформить его. Давайте приступим. Делаем. Повторяйте все за мной, если хотите такое же оформление у себя в сарае. Давайте вот покажу вам. И делаем вот такую вот трубу. Еще мы забыли протестировать наш камень. Вот дебил. Ставим вот сюда вот правый верхний угол наш рычаг. И нажимаем его. Давайте нажмем. Раз, два, три. Ой, промазал. Ой, простите. Давай. У нас все загорелось. Смотрите. Если мы нажмем. Да нифига себе, это же прорыв инженерной индустрии.